Привет, Ванька. А, привет, привет. Это Тарасик. как Тарасик. Че, как жить Хорошо. Ну, это самое хорошо. А, подожди телефон, секундочку. Подождешь? Да, Данил. Да, у вас, у вас. На, ля, ты. На, вон, Данил, тебя пусть. Че, Тарас? Как жизнь? У тебя проблема с памятью? Не, не, просто я спрашиваю, как жить. Ты мне уже этот вопрос задавал. Ну ты не ответил. Же? Я ответил тебе. А нормально у тебя все? Да. Че воюешь, не? Ну как видишь, я сижу на стуле, не воюю. Не, ну может, может ты в отпуске там? Нет, не, не да. воюю. Так как и ты в принципе а. не воюешь. Я в отпуске, да, конечно. Каждый второй здесь в чат в отпуске. Все вы почему-то не на линии фронта, а решили одновременно зайти в чат и говорить, что вы в отпуске. Ну, даже нас же не как у вас, если, бы, как говорится, смотреть правде в глаза. Ну да. У нас же да не, да. не гребут, как у вас. Ну, ТЦК, нужно лишь посмотреть, что делает Бастарекин со Следственным комитетом, как он ловит граждан Российской Федерации и отправляет на СВО И все. Слушай, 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 Я смотрю, вы все знаете, что у нас творится, а что у вас творится. Может, что я же не начал говорить о ТЦК? Я тебя парировал ну, с следственным комитетом. Ну, да, я да, да. Ну, ну, я, я просто на, на украинские каналы подписан. Слушай. Я же вижу, вижу что люди подкидывают, выкладывают видео. Я тоже подписан на украинские каналы. Фла Ви Ви вижу, как также у нас в каналах публикуют действия, которые Фу происходят на России. Ты, короче, ты короче, не перебивай, не перебив. Ты будешь пере это, на вопрос отвечать вопросом? Так я же тебе ответил. Я тебе вопрос не задавал только что. Ты мне ничего не ответил. Я тебе ответил, Послушайте. что я также подписан на украинские каналы и вижу, что там публикуют. Ну, я тебе задаю вопрос. У нас такого нет в России. Нас никто не ловит. Хоть иди. Не хочешь, не иди. Кто у тебя глава Следственного комитета? Без понятия. Бастрыкина, знаешь такого? Нет, не знаю. Ну, слышал, так не Давай раз. посмотрим, что он говорит. Послушаем. Да я... что он говорит? Да, что, ты же говоришь, что нету. Тогда, возможно, нужно тебе открыть глаза. Ну, ну, что ну, он а говорит? Я еще раз скажу, я говорил это, еще раз подтвердю, что наше военное следственное управление полномочено мною проводить регулярные рейды по тем местам, где uh -huh. находятся мигранты, вместе с МВД, Росгвардией, с какой целью? Мы отлавливаем граждан Российской Федерации, которые получили гражданство иностранцев, но не встали на воинский учет, хотя обязаны это сделать. Мы отловили уже 80 тысяч вот таких граждан России, которые не то, что на передовую. Они в военкомат не хотят сходить, потому что вот как этот герой, их могут же послать на передовую, но этот-то пошел ради гражданства, а те нет. Значит, 80 тысяч мы отловили, поставили на воинский учет, и уже 20 тысяч молодых граждан России, которым почему-то не нравится жизнь в Узбекистане, в Таджикистане, в Киргизстане, находятся на передовой. Я не могу понять, зачем ты мне врешь, что у вас э, никто никого не отлавливает, если. Глава следственного комитета лично об этом говорит, что он ловит россиян и отправляет на СВО. Поговорить, да? Подожди, вопрос на тебя. Угу. Это, а как, как ты вот как ну, ты в самом начале, когда он говорит, мы отлавливаем иммигрантов, но ну, граждан России это как? Это означает, что люди приехали, работали, получили гражданство, но не встали на воинский учет? Не, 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 не подожди. Когда гражданство получают, это граждане России, а иммигранты это которые... Не так официально. ты не дослушал до конца, он назвал дальше мигрантов гражданами Российской Федерации. А -а -а. Что ж ты не слушаешь до Я конца? Я говорю, как так? Слушай, слушай, ведет... Мигрант это человек, который мигрировал с одного государства в другое. Далее этот мигрант получает уже, например, документ. Документы в Российской Федерации получает паспорт гражданина Российской Федерации. Он говорит, отлавливаем мигрантов, далее продолжает граждан Российской Федерации. Хорошо, давай так. Получается, значит, могут любого отлавливать, да? Правильно? В Российской Фед... Ну, 80 тысяч он уже наловил. Кого? Иммигрантов? Ну, граждан Российской Федерации. А почему именно про мигрантов он говорит, что мы отлавливаем? Он говорит, что люди, которые не встали на воинский учет, это как и мигранты, так и, в принципе, другие граждане Российской Федерации, все они нарушают законодательство. Следственные комитеты Российской Федерации ищут этих людей, чтобы поставить их на воинский учет. Только так как на линии фронта Россия несет потери, им, ей нужно как-то возмещать эти потери. И вместо того, чтобы ставить на воинский учет и отправлять служить в армию, они отправляют их на СВО, то есть на передок. Подожди, да, замолчи. Дружочек, хорошо, да подожди, за да, Мы подписаны на базе. Да ну мы его смотрим, он, да подожди, он внутренними хоро... делами да, да хорошо, Саня, хорошо. Никуда он не отправляется. Ну хорошо, смотри. О, хорошо, ну хорошо, пускай даже как ты сейчас по твоей логике, пускай, да. Ну, например, приехал в мою страну Азиат, да, он хочет граждан, российское гражданство. Угу. Ну пусть идет, зарабатывает. Да, так, в да. смысле, он приехал работать. Далее он прошел процесс получения гражданства. По законодательству Российской Федерации, после этого нужно отслужить один год в армии. Он не пошел, потому что он хочет заработать деньги, нарушил закон. Но у вас в законодательстве не предусмотрено, что за нарушение закона людей отправляют на войну. Ты не слышишь меня, ты мне задаешь вопрос и перебиваешь. Я тебе, это ты меня не слышишь, я тебе говорю, хорошо, вот иммигрант, да, с другой стороны, у него там семья, родственники. Там. Бабушки. Он приехал в нашу страну работать. Зачем ему российское гражданство? Ну, видимо, в Российской Федерации ему живется лучше, чем, например, живется где-то в Сомали. А -а -а. Ну так он получается, он и должен заслужить не, в законодательстве Российской Федерации так не прописано. Да какая разница, что там? А проп... когда говорят, какая разница, занимаются отлавливанием людей, о чем сказал глава Следственного комитета. Вот какая разница. Это как на Украине отлавливают? Нет, у нас, смотри, у нас идет мобилизация. То есть у нас существует закон, у нас существует закон который гласит следующее. Во время военного положения идет мобилизация граждан приземного возраста. У вас в Российской Федерации нет закона, который бы давал полномочия вашим правоохранительным органам проводить методы мобилизации. А вы их проводите, понимаешь, в чем разница? С тобой согласен. Опять ты мне начал перебивать. Я тебе отвечаю, и ты перебиваешь. Перебивай, я с тобой согласен. Бастрики. Хорошо, дальше. А у вас что там происходит? Наука? Так я тебе отвечаю. У нас мобилизация согласно закону, потому что Россия напала. Военное положение объявлено. Согласно военному положению идет мобилизация. У нас это закреплено законом. У вас нет закона, который давал бы вам полномочия мобилизировать людей. И все вы говорите, да какая разница. Подожди, Слушай, подожди, а, подожди, почему ты, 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 ты не, не воюешь по мобилизации? Ты молодой? Я убежал из России в 22 втором году. А, а что ты тогда не освобождаешь Россию, сука? Ну потому что я не хотел воевать. Ни за Украину, ни за Россию. Не, ну смотри, ты в тылу сидишь и задаешь вопрос, почему я не стал воевать. Да потому что я не хочу защищать россиян, которые других людей посылают на войну, но сами, сами не идут. С чего ты решил, что я в тылу сижу? Я в отпуске. Ванька, ты сидишь в тылу, ты не воюешь. Я в отпуске, ты понимаешь? Вы все в отпуске. Каждый второй сейчас рулетки в отпуске. С Бахмута раньше приезжали, теперь приезжают где-то из Курской области. Через... И все. В отпуске. В отпуске. Ага. Город Краматорск, Донецкая область. Угу. Есть вопросы какие-то? Да, по истории. Давайте пообщаемся. Давайте. Когда украинцы появились? Меня вот этот вопрос интересует. Прям. Украинцы как что? Как национальность. Национальность? Украинцы как национальность могут появиться лишь после образования государства, политического образования. Если говорить за национальность, можно взять под внимание УНР, Украинскую Народную Республику. Вот. Можно взять Украину как государство независимое. Начиная с 24 августа 1991 года. Это если мы говорим о национальности. Ну а первые украинцы когда появились? Первые украинцы? Впервые они упоминаются в 16 веке. В... Я не помню как называется само название документа, не документа, а точнее, человек путешествовал по Европе, вот, приезжал на территорию современной Украины, вот, задавал вопросы местным жителям, которые себя определяли как жители Украины и себя называли украинцами. А территория Украины когда появилась? Какая именно? Ну, как государство, республика, княжество. Республика, княжество, как государство, возможно. Да. Да, первые 24 августа 1991 год. Угу. Когда Российская Федерация, как государство появилась? В 1993 году. Вроде бы. Зачем вам история Украины, если вы даже не знаете элементарных вещей по истории Российской Федерации? Ну, у меня кухня с Украины. Что-что? корни с Украины. И что с этого? Зачем вам тогда история Украины, если вы своей истории не знаете России? Ну, история Украины, Россия, она переплетена, это общая история. Когда распался Советский Союз, государство, в котором вы родились? Слушайте, там с 91-го что-то, в 93-м пуч, в 93-м вроде, Беловерской пуще. Что? Ельцин. Ельцин, кто там? Когда Советский Союз распался? В 93-м году. Неправильно. Тогда задавайте вопрос. В 91-м? 91 вот когда распадался Советский Союз, в этот же самый день и образовалась Российская Федерация. 91 год. Ну, вот тогда и образовалась Россия 25 декабря. Точнее, Российская Федерация. Получается, Украина постарше будет Российской Федерации, правильно? Как государство Украина старше. Ну да. Российская Федерация, да. Но Российская Федерация правоприемник СССР. И что? А Украина правоприемник СССР. Российская Федерация ну. не является правоприемником СССР, она является правоприемником долгов. Ну и, соответственно, СССР правоприемник, Нет. это в Российская Федерация может Кстати, быть правоприемником лишь в своей территории, которая была у нее в РСФСР, не больше. Конституции Российской Федерации прописано, что она правоприемник из. На Конституции Российской Федерации можно вписать любую да. область другого государства. На это никто не обращает внимания. Ну, кроме Российской Федерации. Ну, что, кроме Российской Федерации? На Конституцию обращает внимание. Российская Федерация не обращает внимания на Конституцию. На свою не обращает? Ну, понятное дело. Ну, как не обращается. Ну, вот внести внимание. изменения в Конституции Российской Федерации можно путем референдума. А в 2020 году проводилось всенародное голосование, что не равно референдуму. Если бы Россия обращала внимание на свою Конституцию, тогда в таком бы случае она полностью действовала согласно своей Конституции. Март месяц, 2020 год, постановление, точнее, указ Путина о проведении всенародного голосования что не равно в юриспруденции Российской Федерации референдуму. Не понял, честно говоря. То есть изменения в Конституцию Российской Федерации только через референдум можно проводить? Да, да. Ну, был что, референдум. Что-что? Последние поправки в Конституцию Российской Федерации был референдум. Не, не было референдума. Ну, как не было? Ну, найди мне указ Путина, прочти, что там написано. В смысле указ Путина? Я говорю, что было референдум по последней Нет, было, поправке. Нет, было всероссийское голосование, это не референдум. Ну а это что такое? Голосование было, это и есть референдум. Нет. Люди пришли на избирательные Нет. участки, проголосовали по поправки. Референдум, согласно юриспруденции, отличается от голосования. Согласно юриспруденции Российской Федерации. Референдум – это таинственное голосование с подсчетом голосов. И с наблюдательной ну, и комиссией. Было. Голосование… Другими словами, так, это было. простой соцопрос, где не нужно подсчитывать голоса, где все происходит в открытую, где нет наблюдательной системы, э, комиссии. Но я ходил на этот референдум. Ты не ходил Даже на референдум, проходить. ты ходил на голосование. Я ходил на референдум. Открывай тогда да. указ Путина, о чем мы будем общаться. Ну. Открывай ну, указ Путина, прочти его. Тайное голосование было. Открой, открой мне э, указ Путина, прочти, что там написано. Указ Путина от 17 то ли 20 марта 2020 -го года. Так. От 17 марта. Да, все верно, правильно что говорите. Что там? Голосование по вопросу одобрения изменений в Конституцию Российской Федерации. Вот, правильно. Поэтому Российская Федерация не действовала согласно Конституции Российской Федерации. Это я вам отвечаю на ваш предыдущий ответ еще две минуты назад, когда вы сказали, что Россия придерживается своей Конституции. Угу. Референдум – это… Что значит это? Форма непосредственного волеизъявления граждан, выраженная в голосовании на наиболее значимым вопросам общегосударственного, регионального или местного значения. Тебе нужно прочесть чуть-чуть э, другое. Что такое референдум что в законодательстве я Российской Федерации? Нужно что прочесть, референдум. что такое референдум в законодательстве Российской Федерации, что такое голосование, чтобы понимать, в чем отличие, а не просто референдум? прочесть, что такое референдум, общее, э, общее понятие законодательстве это где я могу прочесть? Ну, пиши «Законодательство Российской Федерации. Проведение Лучки. референдумов». Реально. Далее пиши «Законодательство Российской он. Федерации. Проведение ну, да. голосования». Федеральное. Я буду долго с тобой общаться. Это будет для тебя лучше домашнее, домашнее задание. Задай вопрос, в котором ты разбираешься. Может референдум Российской Федерации. Всенародное голосование граждан Российской Федерации. Федеральный конституционный закон 2806.2004. О референдуме Российской Федерации. Так у вас, что у вас домашнее референдум? Задание выполнено, я надеюсь. Референдум не проводился. Вам, вам, видимо, надо подтянуть эти Референдум не вопросы. проводился. Это хорошо. О законе России разбирался. Говорю: референдум не проводился. Ты даже не понимаешь, что ты прочитал. Я только что прочел вам Закон Российской Федерации. Открой указ Путина и прочти, что там написано. Там не написано, что там написано голосование. Но не референдум. А референдум. Я только что прочитал, что такое референдум. Изменять Конституцию Российской Федерации а те, можно это... путем референдума, а не голосования всероссийского. Федеральный конституционный закон от 28.06.2004 ФКЗ, редакция 30.12.2021 о референдуме Российской Федерации. Референдум Российской Федерации – это всенародное голосование граждан Российской Федерации, обладающих правом на участие в референдуме по вопросам государственного значения. Правильно. И в Российской Федерации Еще. референдума не было. Голосование. Это было голосование. Ты мне открываешь статью о референдумах? И говоришь, что это одно и то же самое, что и голосование. На референдуме люди отдают свой голос, это называется голосовать. Но в юриспруденции есть понятие референдум, путем которого изменяется конституция или пункты конституции. И есть голосование, отдельный закон, ты не понимаешь этого. Как я могу с тобой что-то обсуждать, если ты читаешь одно я слово и говоришь, лов... а да, вот-вот-вот голосование. Реф... Это было голосование, а не референдум. федерации, в скобочках. Также референдум? Это всенародное голосование граждан Российской Федерации. Ты слышишь Это меня или закон? нет? От, открой заслужил, открой, 8, гол... 06, открой 4, мне 5, тогда закон голоса... о голосовании. Это ужас просто. Зачем ты лезешь туда, в чем ты не разбираешься? У вас в 2020 году проводилось я, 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 я голосование. Я спросил, что такое референдум? Что такое голосование? У вас да. не было референдума в 2020 году. Я только что зачитал, что такое референдум в Российской Федерации. Это голосование. Граждан Прочти, что такое Федерации. голосование. Да елки-палки. Оно было голосование. Прочти, что, что такое голосование. Там еще есть законодательство про голосование. Прочти, что такое голосование. Не, неохота уже искать. Мне не о, о чем с тобой все, общаться. Все, это бессмысленно. Все, надо... Ты даже не, не ну, понимаешь, что ты взаимно. читаешь. В этом не проблема. Взаимно, ты ходил на какое-то голосование, прочитал. думаешь, Без что это референдум. Именно Откройте так у вас и, и в принципе почитайте. действует ваша власть, которая принимает решения в противоречии Конституции Российской Федерации. Когда им говорят, нам нужно провести референдум, они говорят, так на референдуме могут люди проголосовать против. Давайте просто сделаем голосование и скажем под россиянам, что это было, был референдум, они поверят. И вот я с тобой общаюсь и ты поверил. Хотя разницу в законодательстве ты так и не прочитал, ты боишься. Боишься, потому что прекрасно понимаешь, что референдума не было. А одно слово, которое ты прочитал, голосование, не означает, что референдум равно голосованию в законодательстве России. Референдум, выборы, голосование ⁇ это процесс, где люди приходят и отдают свои голоса. Только на выборах выбирают кого-то, на референдумах могут что-то изменить. На голосовании за что-то голосуют. В законодательстве все, все это описано отдельно. И вот отдавать свой голос, это и есть голосование. Только как, через какой процесс ты его э, отдаешь, это уже нужно читать в Конституции, точнее в законодательстве Российской Федерации. Я говорю, есть закон о проведении референдумов. Ты читаешь голосование. Так понятное дело, потому что на референдуме люди отдают голос, но это не голосование. Открой еще, открой закон о голосовании. Ні, чесно, неохота. я прочитав, що такое з точки зору звучать російське феновіта. Це без толку. Тобто людина прочитала одне слово голосування, і, а вот це голосування було. А голосування це равно референдум. Тобто вони навіть не хочуть розбиратися в своїх законах. От він задає мені питання, там коли українці появилися, що там Україна з'явилася. Задаєш їм аналогічне питання, саме банальне, коли Російська Федерація заявилася. Вони цього не знають. От пробуєш з ними поспілкуватися на рахунок взагалі їхніх подій, які відбуваються в них в країні. Он, я не знаю, сейчас прочитаю, Починає читать, а, так вот здесь слово есть похожее, ну все, ты, Михаил, не прав, От, а я прав, потому что одно слово я там прочитал.